Отстояли 3 часа в очереди за бензином и поехали в свои любимые места. А шампиньончики уже переросли. Да не все. Не все, правда, вот Николаевич режет. И маленькие есть, и такие вот дорожечка. Наша ждала, нас ждала. И пошла дальше, ничего нет. Вот так растет толстоногий королевский гриб. Вот они, малышики. Вот они, ножка толстая. Шампиньоны вот такие старые. Вот тут часть молоденькие в ящичке. Ну, ящичек будет. Вот мне в ведерочке 5-литровом молоденькие совсем. Это королевские шампиньоны толстоногие. Но они лезут и тут же червивые.